Мы развели костер на даче, зажгли священный огонь, разожгли домашний очаг. «27 июля 2024 года». Потом будем запекать картошку. А дети уже жарили зефир на костре. Я раньше никогда не знала, что можно зажарить зефир на костре. Мы в детстве жарили черный хлеб. Это очень-очень вкусно. Гораздо вкуснее, чем зефир.